Все, поперли в тайгу, короче. Дорогу мутить. Прямо на трале в тайгу. Впереди Китая там херачит. Где сотни. Пока едем. Дальше не едем. Сейчас горочки начнутся. Пока едем. Первые горочки начались. Все, попер горочку, первая горочка. Идет. Выпер, пошел, нормально. Едем дальше. Вторая горочка пошла. Сейчас посмотрим. Колеса режет нам. Это побольше горочка. Зайдет, не зайдет. Встанет, пусть посмотрим. Идет, выпирает. Идет. Все нам налево, короче. Вот эту дорогу мы уже долбили. Это вот? Да. Не было уже.